Почему спустя какое-то время отношения, которые еще вчера казались будут длиться вечно, будут безумно счастливыми и радостными, наполняющими, окрыляющими, вдруг начинают разрушаться, разбиваться вдребезги, и их никак нельзя сложить? Еще вчера они казались вам, и мужчина, с которым вы пытались эти отношения строить, казались вам, что они наполняют вас, что они окрыляют, и они просто, прям сами собой собираются в замечательную картину, которая будет длиться бесконечно, почти как художественное кино, радовать, окрылять, вдохновлять, а потом так раз, и вот вдруг кто-то махнул рукой неудачно, чашки полетели со стола, разбились вдребезги, вы пытаетесь их сложить, а осколков уже не хватает и чашка не лепится. Что происходит? С вами Алла Касаткина. Проект «Ладная я». Давайте разбираться, потому что я и мой проект стоим на страже вашего женского счастья уже долгих 15 лет и работаем весьма успешно. Когда начинаются отношения, есть такой первый всплеск эмоциональный, это абсолютно закономерно. Если его нет, чаще всего вы пытаетесь, что значит за уши притянуть эти отношения, пытаетесь слепить из ничего нечто. Там ничего не сложится и не склеится, и можете даже не пытаться. Это для вас будет очень хорошим фильтром. Если вы начали общаться с мужчиной, а у вас там внутри совсем ничего не происходит, лучше отойдите, отпустите мужчину, просто подождите следующего. Или поищите следующего, что будет для вас намного полезнее. Если ваши отношения начинаются бурно, страстно, прям как еще ярче, чем в индийском кино. Мои дорогие, ушки на макушке. Включаем тормоза, ручные тормоза, силой себя останавливаем для того, чтобы присмотреться, разобраться, а что же меня туда тянет. Потому что чаще всего мужчина либо откровенно вами манипулирует, либо раскачивает ваши эмоции, и у него есть очень короткая своя простая цель, либо вы сами влетели в свою собственную психологическую травму, связанную с отношениями, и вы туда тоже несетесь на всех парах для того, чтобы пережить травмирующий опыт и либо приобрести другой, либо погрязнуть еще глубже в пучине своей травмы. Если же, то есть это не самый хороший вариант, да? Если же ваши отношения с мужчиной начинаются с эмоционального подъема, но этот подъем не американские горки, а такой, приятный, есть чуть-чуть такое радостное, душа поет, требует праздника, праздник появляется, что-то хорошее происходит в вашей жизни, вот это все как раз и работает и показывает вам, что ваши отношения могут сложиться. И если ваши отношения складываются слишком быстро, вот вам кажется, что мы уже прям друг друга на полуслове понимаем. Он начинает фразу, я заканчиваю, он умеет читать мысли. Или я стараюсь угодить всем его желаниям для того, чтобы у нас сложилось. Вот я прям дышу через раз для того, чтобы не спугнуть, для того, чтобы не встряхнуть, для того, чтобы не рассыпать вот эту идеальную картинку. Мои дорогие, насторожитесь. Насторожитесь. Потому что чаще всего вы сближаетесь с этим человеком не на том, что будет вас объединять достаточно долгое время. Вы не успеваете почувствовать того, что называется глубинными ценностями, жизненными приоритетами и того, как я хочу прожить свою жизнь. Вы сближаетесь на том, что сегодня печет либо очень сильно интересует каждого из нас. И, на том, в чем вы испытываете сегодня краткосрочную, внутреннюю большую потребность, неудовлетворенную, и никак ее не ищете другого способа удовлетворить. И что тогда получается? Ваши отношения склеились, вот такой цветочек замечательный, красивенький получился. Прям любо-дорого на него посмотреть. Вот он уже почти начинает раскрываться, а потом вдруг взял и все. И сломался. Почему? Вы удовлетворили эту потребность. А дальше идти не с чем. Потому что вот то, что надолго, вот то, что может сделать счастливо, не сложилось, не склеилось, не скрепилось. Почему? Потому что вы так были увлечены тем, чтобы напитаться, чего вам не хватает прямо сегодня, что не посмотрели на то, есть ли там возможность для роста дальше, для развития дальше, для жизни совместной дальше. И его не отказалось. Что делать в этом случае?
Иногда наступает такой момент, что некоторые женщины говорят, ну не сложилось, буду терпеть, или а вдруг я потом еще себе не найду, а вдруг со мной не то, не так и все тому подобное. И из страха начинают пытаться вот этот вот развалившийся цветочек облупленный, пытаются удержать. Пытаются из него сделать снова либо чашечку идеальную, либо цветочек, чтобы снова расцвел. Не расцветет, чашечка не склеится, она будет по-прежнему дырявой. Не получится. Почему? Да потому что вы на сегодняшний день больше не имеете точек соприкосновения с этим мужчиной. Чем дольше вы будете оставаться с этим мужчиной, тем более несчастной вы будете себя чувствовать. Потому что те потребности, которые не удовлетворяются уже следом за той, которую вы удовлетворили, они будут все больше заявлять о себе. Как заявлять? Через недовольство. Через раздражение, через претензии взаимные, через скандалы, через выбросы агрессии. Агрессия – это критика, это обесценивание того, что делает для вас другой. А он вас тоже может начать обесценивать, критиковать, игнорировать ваши просьбы, игнорировать вас вообще как человека. Это все ведет к этому. За этим стоит большое разочарование. И чем дольше вы будете оставаться в этом, тем длиннее и глубже будет ваше разочарование потом, когда все-таки все развалится. Что делать? Как только вы почувствовали, да, у нас есть острая потребность, мы ее удовлетворили, признайте это. Ну просто признайте честно, мужик, мне с тобой было хорошо, вот я хотела этого, я хотела поговорить, я хотела пообниматься, я хотела поцеловаться, я хотела о ком-то позаботиться или чтобы обо мне позаботились, я хотела секса банально, я хотела каких-то удовольствий, я хотела ярких впечатлений. Признайте это, скажите человеку спасибо и отпустите его. Тогда у вас на душе будет легко, у человека будет легко на душе. Вы потом дальше сможете общаться уже даже как приятели. Мало того, он может вас познакомить с другими мужчинами, где вы найдете свои глубокие, яркие, интересные чувства. Но когда вы умеете отпускать то, что себя отжило, вы не будете насиловать себя. Вы не будете есть то, что уже пришло в негодность. А это значит, очень скоро вы найдете то, что сделает вас счастливой. И я от всей души вам желаю отпускать то, что себя изжило. Не насиловать себя, не мучить себя. Заботьтесь о том, чтобы вам было хорошо. Но думайте о том, будет ли вам хорошо в перспективе. Будет ли вам хорошо в будущем. Достаточно долго ли вы это хотите получать. Что вы сможете отдавать своему партнеру, долго не чувствуя себя опустошенной и разочарованной. И на этом именно строится наше женское счастье. От всей души желаю вам мудрости, отпускать то, что себя изжило, с благодарностью, с легкостью, для того, чтобы ваши руки были свободны для новых объятий, для новых встреч, для новых радостей, для новой любви. Счастья вам! Если вы со мной не согласны, пишите в комментариях, подписывайтесь на канал, ждите следующие видео, мы обязательно поговорим о том, а как же строить отношения дальше, или как находить то, что для вас важно. Все это мы обсудим в следующих видео. В комментариях можете писать свои вопросы, возражения, пожелания. С вами была Алла Касаткина. Ставим лайки, подписываемся и до новых встреч. Пока-пока.